Так, как ты себя почуваешь? Какой? Сопер, лежи я отдыхаю, стоп-удолго. Сопер, отдыхай. Люди уже обжилы, а тут уже тепло. <рістя> Започив. Так, тихо. Фотосесія. Фотосесія. А я ж пробував. — Ні, так ви тут обжилися. Так, друже, друже, ти мені нужен. Зараз, зараз, сейчас поедем, Юки, ми з тобою класну вещь в Да? Да. Тут двері есть заминированные, я поработаю, ти знімеш. — Хорошо, хорошо, гаразд, гаразд. — Ми сюди ночі їх завезли, то тут, конечно, було жах. А це вони вже тут обжилися. Дуже теплим. Да так и сегодня переезжаем в лучший да. дом. А, даже в лучший азарь. дом? Да. Ну вот, в разный дом. О, да? да. Там где ну, Круто. Быка и... Так, кому нужны берцы? <laughs> О, всем нужны. Есть берцы? Размеры какие? 42. -й. Женские туфли, пожалуйста. 42, 43, 44. Сапер, берцы надо? <сёст> ну, под, под, под... магазины. О, oh, а у меня <иски> вообще ни одного нету. Ну, а я <сёст> сюда, я буду за тебя, короче, стрелять, Вань. Брат, отобрали. Прикрывать тебя Ни одного нету, подождите. Ну, сапер нахуй тебе надо будет. А я агрессник, я автоматчик нахуй. Вот сюда нахуй. Там ваши хлопцы привет вам передают из Днепра. Правосеки. О, дякуем, дякуем. Да, и они... — І від нас привіт. Да, да. Казали, що... Давай. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Да, Вань, зроби лицо попроще. В общем, вони тут неплохо встроїлись. Тут дуже тепло. Так, ми ж тут не чіпали, Тут дуже тепло. Ну, там, там без змінень. Тому що тоді ми зайшли сюди. Тут світло... Тут світ я вам тут світло. Тут світла взагалі не було. А ну расскажите, как вы тут живете? Потому что Живет хлопцы... нормально, каждый день прилеты. Ну, здесь более-менее спокойно. Ну, относительно спокойно. Здесь зона такая, где ну, люди с передка подтягиваются, где-то технику чинят, где-то... Ну, что нам, БК добирает и все такое прочее. Но э, всегда помним, что здесь всего 2,5 километра до вражеских позиций, до нулевых позиции а покажи я тут запрелаштувалась О, ну здесь мы потихонечку здесь был бардак это был заброшенный дом ну, предположительно э -э -э сепаратистами потому что побросали но ну, абсолютно даже такие вещи что ну непонятно зачем они в такой панике бежали со своей земли Ну вот мы навели немножко порядок здесь да. Обжили немножечко. Вот у нас и зеркальце, и иконочки, и, вс и все. все а это надо... кто, где вот это кто, вы взял его такие? Вот, а как... вот эту нам воинская часть подогнала, о вот эту вот печечку. Ой, класс, класс, класс. Да, чтобы мы были в тепле. Потому подогнало. что и не было, да. Это, ну, здесь процветает э, хорошее да. взаимоотношение. Мы контачим и ЗСУ, и с прочими Педрозделами. Проводчиками и всяко другими. То есть все Друг другу допомагаете, да? Да, друг другу помогаем. И находимся на звезду и в полном контакте. Сменяем друг друга по ротациям, если надо. Пока ну, пока вот Ну, Я думаю, вашим хлопцам будет приятно чути и бачить. Да-да. Да, -да. да шторочки-то такие. Блин! Осторожно. Опять я головой это, ударился. Да, это мы в день по 20 раз... Мама дорогая, второй раз их же шишка. Вот, как видите, мы живем, оружие всегда на готове, потому что тут э, опасность ДРГ есть всегда. Ночью, естественно, караул выставляется. Пару раз даже были засечены группы ДРГшные. шные ну, с, с той стороны, mm -hmm. я не знаю, как они проникают. Но видно, есть пути, дороги, поэтому мы постоянно на боевом положении даже здесь. Mm -hmm. Да, ну так вот. Ну, вот такой солдатский быть. Автоматы, рожки, все дела. Не, ну я, да. мне подобается, что так все, все лишка заправлены, не то что там где то ну, Да, мы стараемся для себя поддерживать какой-то меру. Да, сразу чувствуется, что вискови. Військовые... Да. Это мы еще, тут еще бардак, мы собираемся переезжать, поэтому вещи понакидали, и все это обычно у нас, конечно, намного чище, лучше. Ну, как и должен быть украинским висковым. Да, класс, класс, класс. Вот вот. Дякую. Да, Знаешь, как раз мне вот тоже Так Вот <смешки> сюда, пожалуйста, вот здесь самый быть правого сектора на боевых позициях. Вот, пожалуйста. Шмели, туры. Ну, это так, это уже отработанное. Ничего себе. Я бы вас повел бы, все БК показал бы, но это, ну, в принципе, нельзя. Да не, не надо, не надо. Не надо. Ну, не так, хлопцы, побачат. И... Ну, дом пойдемте, снимем снутри. Пошли. Будь, Пошли. Будь правотеком.

вот вполне такой брас, да. устроенный да. Это ничего себе. -то. Это вот гренадер. Да тут круть. Да да, тут телевизор, тут все дела. Правый цех, диванчик. Телевизор, DVD. Только фильмов нет случилось. Смотреть нечего. Она, а все, все хорошо, ничего не вещают. Хорошо. Все противоложили. Да? По ночам совместный просмотр, парнишки. Кто парнушку, кто спокойной ночи. Там еще кроется девушка. Девушка? Что, еда? да? Девчонка? Сходы девчонки. О, так вы тут неплохо строились. Такие, да. И мне нравится, что есть порядок. Не зважаючи ни на что, порядок есть. Ну а как же без порядка? Нет, очень круто, а круто. Вон, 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 вон консерваторы, Там полочки, стаканчики. Ну, для, для полочки. Да. Сходи туда, снимаем. На втором. А там можно, можем да, она может я я она отпочивает. А ну, А ну, иди. Ой, размовлять и нольвейший украинские. Лесницы очень крутые, так что подножки. Ого, круто. Здесь Круто. Очень тут круто. такие ступеньки. Мама дорогая. Ну, пожалуйста. Сразу чувствуется, что тут жиночка живет. Тут у нас и компьютер, ноутбук, все дела. Есть связь с миром, не совсем оторвана. Да. А. Ну тут, видимо, после смены люди где-то на улице, скорее всего. Да. Ну вот тут еще комната дальше. Вот это мы сейчас это закроем. да, да, да. Очень довольно-таки уютно. Ну да, тот уют, на который можно рассчитывать при фронтовой зоне, он и есть у нас. Одежда, все дела. Да. Тут еще нужно учитывать факт, что приходится переезжать с места на место, если какой-то более-менее интенсивный обстрел, к примеру, то приходится, в зависимости от того, как долго это, приходится полностью переезжать. Но ну, иногда просто ну, сменить позиции и вернуться. Да, разумеется. Ну, не знаю, что пацаны там, реально, как в жопе полные. Полная пиццы. машина оружованная. Парни, брать брать, и парни. Да. Не, ну, продукт. пацанам довезли, все как положено, как на обратном на пути, Наши как раз, получается, там, шахту и террикон градом накрывали. А я ж только говорю, бляха, пока по-светлому давай назад пустировать. Мы полями, там, такими кушарями там чуовали. А нас вот издолбанули и Интерактивное ТВ 2.0 от Ростелеком. Беру ТВ с собой и смотрю по Wi-Fi в любом месте. Ростелеком. Украинских каналов вообще нету, да? Нет, одни сепарские. <свят> Потому что мы готовим по новому рецепту. И радио Сепуска, и ТВ Сепуска, все Сепуска. Теперь наши печенья, крекеры и хлопья. Еще с растительными сиропами Гербион. Подорожника для сухого кашля и первоцвета для влажного Видео, кашля. Гербион. Два кашля, два решения. Бывает семья, а бывают в ней дети. Главнее детей никого нет на свете. И все вынесемся на кухню, как дети, когда Машину, суки, забрали. Самое жалко ключи, блядь. У меня вот такой вот ящик был ключей. Я же в сервисе работал. А у меня в жизнь не поверишь. На четыре с половиной ключик был. И сделал он как настоящий. Ты понял? Да? Ну, ключ большой, только маленький вот такой. Одна сторона на 6, по-моему, а вторая на четыре с половиной. Такой маневрический. Там все, все ключи, все там это самое, все было. Больше всего. Не только перебрал, резину новую купил, бля. Есть выход. Так а как они отпустили вас? Всю... Взять Донецк. С и отжать. А, а, а мы ж, получается, тут град только отработал, блядь, и мы ж тут пиздуем, блядь. Это вы, суки, блядь, короче, скорректировали, блядь, на нас град. Ну и соответственно и приняли так. Как раз после Иловайска пацанов тоже туда понавозились Из Донбасса. Ну, с Донбасса отдельно а там. А так вот именно военнопленные всех вначале там... Типа этот самый... Знаешь, как помещение было, где... Ну, не библиотека, а вот, блядь. Типа картотеки были, понял, стеллажи такие металлические, и то на этих стеллажах, короче, все спали. А потом кто по гражданке был отдельно. Там перемешку, блядь, и сепары были, блядь, и все кто хочет. За мародерство там, за бухло, блядь, короче, там... Прожали тебя, убьем, расстреляем, да? Ну, само собой, да. Почему Украина Сразу на Евросоюз, голландцы теперь... Что, пидорасы, блядь, где тут, нахуй, кацапы, видишь Киеву, мы, блядь, шахтеры, нахуй. Игривая, махая, блядь, тут, сука, блядь, кровища, пиздут. экс-кабана, блядь, конечно, нахуй, шахтеры. Нахуй тебе, шахтер, сука, мое ухо, блядь, а? мягкой наглядной агитации договор да. с Украиной Хорошо, хоть Перстин перстень снялся. руки сзади это самое завязано. О, браво она. их тогда толпа была там пипец. Их высыпало, мы машины получается, проехали наши и они сзади отсекать начали с посадки, ты понял? Ну, слышу, что стреляют сзади. Я ж по газам, а там по 90 градусов поворот, блядь. И на этом повороте уже стоит. Короче, пирожок, блядь, москвизм, блядь, сзади вот, блядь и их, блядь, с одной и с другой стороны, там, ну, попа охеренно было. Куда? Так, куда там, блядь, там все пипяно, сзади там, блядь, и... Ой, блядь, сука, жопа. Ну, тут поехали, блядь, короче, комбат их как раз быка привозил, блядь, и мы за ним тоже до последнего блокпоста дошли. Он нам карту свою же показал по карте, как пройти, блядь, там полями, ну, как 25-ка шла. Давайте, чуруйте. Ну, говорит, блядь, я вас останавливать не буду, потому что знаю, что пацаны там в жопе, блядь. Ну, говорит, смотрите сами, ваш режим, блядь. А мы только, вот их был пост метров 300, блядь, где-то посадка начинается. Мы за посадку заезжаем, там, вот, знаешь, куча, блядь, понасыпаны, что, блядь, ну... Вот и для не за углом И буквально только раз поле, Писана. на поле Минзастрял, труп лежит. реально обгоревший вот такой сам. Это... Вот, вот тут что Ком... было, так чуть-чуть Контр... поднялось, блядь, на газы и вперед, как дал, блядь. Пипец, блядь. И вот то, знаешь, у меня как-то в голове оно засело. И когда нас вот это брали, ну буквально сколько там получается, через часа четыре, блядь, и нас хапанули. Вот единственное, думаю, сука, чтобы не валяться только где-то, блядь. Хотя бы хоть, бы прикопали, блядь, или что. Да, да, да. Ті самі дезертири, те самые Братья і сестри, щирі українці. Велике вам спасибі від бійців правого сектора за допоміч, за піддержку. Всій Україні, нашому рідному городу Дніпропетровську, моїй Васильківщині. Ми вас не підведемо. Сейчас отправляемся О, на позиции. Щиро дякую вам за поддержку. 20, 20. Всем привет. Я хочу сказать, что тут собрались люди разных национальностей, народов национальностей, но все собрались здесь под украинским флагом, под одной идеей защитить Украину, и мы ее защитим. Слава Украине! слава! Слава Украина, слава Грузија. О, да,